следуя по Кавказской перевальной железной дороге. Ингушетия. После того, как поезд проедет 23 километра через Кавказский тоннель, путник попадет в Охотское ущелье. ხელმძღვანელობას უჩვენია ქართული ხალხის სათავეში უბნის უფროსებიც, ოსტატებიც, სამმართველოს უფროსი, ინჟინერიც, ყველა ჩვენი ქართულობა ახლა. Охотское ущелье непосредственно граничит с Ингушетией. До первого села Кистетии отсюда всего лишь несколько часов езды. Эта земля была предметом спора ингушей и хевсур из-за малоземелья, которое в свою очередь очень влияло на их экономическое положение. Они воевали за пастбище, за границу. Но не только за землю спорили кисты и хевсуры. Между ними случалась кровная месть. Они угоняли друг у друга стада овец, коров, табуны лошадей. Ходили в военные походы друг против друга. Но в дни мира принимали один другого у себя в домах, как самых почетных гостей, становились побратимами. В грузинских письменных источниках Ингушетия известна под такими названиями, как Дзурдзукетия, Дзурдзукгелветия и Кистетия. Ингушские племена упоминаются у Леонтия Мравелли, историка Джуаншера, в летописи Жамта Агнцрели, Папуны Арбеляни, Амана Херхиулидзе и Вахушти Багратиони, написавшего следующие строки. Выше от Джейраха находится страна Кистетия с селениями и строениями. Говорит ингушский писатель Идрис Базоркин. Но к тому времени, когда я попал в Таргинскую котловину, она у нас называется не Таргинская котловина, по-народному называется Дохе. Там был у нас храм древний, храм он и сейчас стоит, это Хабаерды. Целый алтарь был. Вот. И на этом алтаре, вот когда садились, молились, когда еще были христианами, молились там, туда садились Еулоевы, фамилия Еулоевы. Еулоевы жили в селении Йол, там недалеко есть селение Йол. Они, считалось, что они выходцы из Грузии. Кладка великолепная, как у всех церквях вот в Грузии сделаны. И там даже фигуры есть, привезли оттуда. Ну, это, говорят, барзахи, там такое есть вода,
вода Мулов, речка Мулов. По этой речке Мулов на мулах из Грузии привозили эти камни, которые украшали Хаваиловый храм. И вот эти камни, привезенные из Грузии, ими выложили скульптурные эти камни. Ингуши сами себя называют Гэлгэй. Под этим именем они известны и в Хевсуретии. Название ингуши возникло в среде кабардинцев в XVIII веке. Оно произошло от названия ингушского селения Ангушт, находящегося в низовьях Терека. От них его и заимствовали русские и также стали называть их ингуши. В 1944 году в одну ночь обезлюдила Ингушетия. Рожденный в горах Кавказа народ должен был влачить существование в степях Средней Азии. Время сделало свое дело. Пришли в полное запустение села, бурьян порос на месте очагов, провалились дома, замки, крепости. Как немые свидетели минувшего, стоят по сей день уцелевшие строения. Подобные направленным в небо стрелам заостренные боевые башни, жилые башни, молельни, склепы, храмы. О них уже сейчас нужно позаботиться как можно быстрее. Своевременно ремонтировать и укреплять расшатанные фундаменты и треснувшие стены, чтобы этот уникальный музей горной архитектуры попросту не исчез с лица земли. После многих лет, проведенных на чужбине, ингуши вернулись на родину. Но в горах селиться они уже не стали. Вместо этого они поселились на равнине. Все это сегодня разрушается, опустошается добытое кровью, построенное предками ингушей. Да еще как построенное. Архитектура и природа настолько гармонично и художественно сочетаются между собой здесь, что производят на человека неизгладимое впечатление и ставят эти строения в один ряд с сокровищами мировой архитектуры. Был интернат
А интернат открыли в 1934 году. В этом ущелье для всех детей этого ущелья и этих гор. Их собрали, человек, наверное, там 250 вот так вот было детей. И большой был интернат, классное помещение, помещение для, где жить детям, общежитие, кухня, столовая. Все это такое делали. И было очень интересно. Там на реке Осе сделали отведение воды в сторону и поставили, и работала лесопилка. Лес пилили там же, дров откуда везти, и балки, все. Из сырых местных материалов делали это здание. И пилили это местной лесопилкой. Когда лесопилки уже не понадобилось больше, тогда на этом барабане, на этом канале поставили, значит, машину, электрическую машину, для того, чтобы дать свет в школе. И люди не верили. И как будет свет? А вот это крутит, это. Ну, вода. Вода всегда тушит свет. Как вода может дать свет? И вот день, когда надо было, чтобы будет свет, вот вы знаете, где это находится. Интернат находился, а тут наверху возвышенность, где дорога идет, возвышенность была такая. Вот на этой возвышенности все черно было, сели все горцы, пришли. И сидели, смотрели, ждали, когда будет свет. Потом пошли, сначала трогали лампочки. Трогали лампочку, долили, нет керосин, болтали, смотрели, нету керосина, нет, значит, как же будет гореть? Что может быть гореть? А вот это железо, потому что железо будет гореть, ну, сгорит же сейчас же. Никак не могли понять, что из этого получится. Ну и вечером, когда, значит, дали, начала работать машина, заработала электростанция, и зажглись во всех комнатах этого интерната, сразу зажегся свет, люди остолбенели. Там были только 4 стены оставались. Такой величины, как Тхобаерде он был, хуже был сделан, видимо, был сделан, или он был древнее, но он был сделан той кладкой, какая у нас вот в других вот башнях, во всем этом, без связующего цемента, просто каменная кладка была. Он казалось, что он был древнее, чем Тхобаерде храм был. После XVI века ислам постепенно распространился среди кавказских горцев. Окончательно всеобщей религией в Ингушетии он стал в начале XIX века, проникая из чеченской среды. Ислам окончательно изъял из народной памяти и бытовой жизни следы традиционного народного верования. Некоторые божества почитались во всем народе, другие были лишь общинно-племенными, а иные вовсе почитались лишь в пределах отдельных селений или родов. Одной из самых распространенных и почитаемых была мать Тушоли. Святилища, посвященные ей, были возведены в разных селениях. В основном именно возле этих святилищ встречаются особые молельные камни, характеризующие ее функцию. Это особые стелы или камни со сквозными отверстиями. Солнечные могильники — так называют свои склепы ингуши. И название это находится в полном согласии с их обликом. Это четырехугольные высокие сооружения с пирамидальной или двускатной крышей, как будто стремящиеся в небо к самому солнцу. После того, как ингуши окончательно укоренились на равнине, эти места осиротели. Покинута Таргимская котловина, ее плодородные земли, окрестные горы. Сейчас здесь постоянно живет лишь один человек, от одиночества радующийся каждому путнику. Пчеловодством ингуши начали заниматься с древнейших времен. Эта важная и выгодная отрасль сельского хозяйства пользуется у ингушей большим уважением и любовью.
Древние ингушские села расположены на склонах высоких гор или в хорошо защищенных горных ущельях. Села сообщались друг с другом и остальным миром посредством узких горных троп. Главными отраслями сельского хозяйства были животноводство и земледелие. В горах сеяли пшеницу, ячмень, овес, картофель. В более низменных местах произрастала также кукуруза. Свидетельствуют о взаимодействии с Грузией археологические находки. Профессор Николай Яковлев обнаружил множество христианских надписей на грузинском языке и большое количество керамической посуды с надписями, выполненными с использованием грузинского шрифта Асамтаврули. Некоторые элементы христианской религии в Ингушетии можно проследить с XII века. До этого ингуши, как и мы, были язычниками. Сохранившиеся здесь христианские храмы свидетельствуют о влиянии грузинской религиозной культуры. Подобно другим народам на Кавказе, ингуши располагали жилые и хозяйственные постройки под одной крышей. В 3-4-этажных домах первый этаж был отведен для крупнорогатого скота, второй — для овец. На 3-м и 4-м этажах жили сами домочадцы. Но в случае нападения врага дома-замки превращались в оборонительную крепость, откуда можно было вести бой. Скотоводство – это одна из ведущих отраслей животноводства в Ингушетии. Здесь выращивают быков, буйволов, лошадей местной породы. Также содержат овец, ослов, коз. Говорит ингушский археолог Чехкиев Джабраил. В этом отношении, я думаю, что вот грузинские исследователи, у кого есть опыт, да, они помогут. И мы просили это, потому что у нас опыта нет. Вот эту лабораторию, то, что дом выбили, это, а у вас это идет столетиями. Сколько идет, и шикарно они делают. Я недавно был в Грузии, смотрел, они очень хорошо делают. Но мы их просили, они дали слово, что здесь они еще лучше будут делать. И самое главное, что у них условия, которые поставили, они будут готовить кадры. Средства есть, спокойно. Даже вот взять вот это КПЖД, который строит, они обязаны выделять на строительство, консервацию, реставрацию, археологические раскопки, там средства выделяют. А мы их освоить не можем, потому что нет специалистов, нет этой законной базы. Чап-ляп это сделать тоже нельзя. Джайракское ущелье – крупный центр ингушской культуры, наполненный археологическими памятниками,
историческими находками, являющими собой этнографический быт старины. Село Джейрах — это большой населенный пункт с жилищами, полями и огородами. Говорит председатель сельского совета Джейрах Хусейн Амирханов. Джейрахский сельский совет Надрановского района Чечено-Ингушской АСР расположен в Горной Ингушетии, в Арамфинском ущелье. Граничит с севера с пригородным районом Северо-Осетинской АСР. С юга с Казбекским и Душетскими районами Грузинской ССР. Население составляет 1300 человек, в основном ингуши. Села, входящие в сельский совет, это Джейрах, Байни, Арамфи, Ляжги, Ольгети и Гули. Имеется очень много незаселенных пунктов, которые ранее были заселенными. До 1944 года, до дня выселения республики, в горах имелось 55 населенных пунктов. Сейчас, как я выше перечислил, только 6. Расстояние от Терека до Асы, деятельность сельского совета, составляет 45 километров. В связи со строительством автомобильной дороги по территории сельского совета, Кавказской перевальной железной дороги, значит, будет возможность заселить другие населенные пункты вдоль автомобильной дороги. Чандальгах мокартах, ниху агусек, таталь гучи зумни зумалек, ниху карта жити, хумна фаттатух, ниху фатта естер, того дес восток, яха гуч дали, дугу дуниду, куга гусардулаш, дуга халфадул, ери гачи юрта, бакка лозар ос, вага тулаш тага, туа аравут, яны жысы яни, парыз бачка дес, иста халфалулаш, тона хозафес. Как и у всех кавказских горцев, у ингушей существуют строго установленные нормы поведения. Строго соблюдаются законы гостеприимства, нравственность, почтение к старшим и другие традиционные обычаи. Женщина знала свое место, мужчина свое. До уровня культа было возведено уважение к старшему.
У нас не получилось снять ритуал погребения полностью. Мы покорились нормам этикета. Хозяин должен садиться спиной к двери, а гость — лицом. В присутствии старших младший никогда не сядет ни в своем доме, ни за его пределами. Сегодня люди живут уже в новом стиле, в соответствии со временем. Иной стол, другая еда и питье. Женщины и мужчины уже садятся за стол вместе, но ритуал принятия гостя, правила употребления обязательных блюд, уважение к старшим остались прежними. Их не коснулось время. Храмы, которые ингуши посвящали разным божествам, в основном строились в труднодоступной горной местности. Высота Столовой горы составляет 3008 метров над уровнем моря. На ее вершине находятся три святилища — Мятсели, Матер-Дяла, Сусан-Дяла. Последний языческий обряд был в 62 году. Лето 62 года не было дождей. Покосы травы погибать начинали. Прибегнули к религиозным обычаям мусульманским, зарезали скотину, раздали мясо всему округу, потом сварили мясо, ели мясо, молились по-мусульмански, а дождя опять нету. Вот они собрались здесь, в Джирахе, а потом один из них говорит: а может быть мы обратимся к нашим старым богам, а может они нам помогут.
Тогда, значит, собралось это ущелье, зарезали барана, барана положили на деревянное блюдо большое, в середину арака уже ингуши не гнали, поэтому взяли литр водки, поставили в середину, свечку откуда достали, зажгли, и вот с этим совсем пошли на то место, где раньше, в древности, молились джараховцы, вот здесь живущие. Во главе шел, ему было лет 90 или под 100, наверное, Махми Лянов. Сказали, ты проси. И он поэтому стал на этой горе лицом к Казбегу, а на Казбеке считалось, там живет богиня бури и снегопадов, Бердзнамен их называли. Мы обращаемся к вам, мы погибаем, пошлите нам дождь и помоги в нашем, значит, бедственном положении. Пока он молился, а все остальные стояли, поднимали по-мусульмански руки. Пока они молились, на Казбеке закурились тучи. Нас Бог услышал, наш гостей. И, значит, теперь надо домой. И все, значит, побежали домой. Вот такой случай был. Известная последняя молитва к языческим богам была в 1962 году в селении Джарах. Село Тарское, бывший Ангушт. Однако сегодня оно входит в состав Северо-Осетинской автономной области. Осетины начали переселяться сюда после 1944 года из селений Роки и Кваиси, находившихся в Ксанском ущелье. В данный момент здесь живет около 500 осетинских семей. Семей кистов 368. В количественном же отношении численность кистов и осетин равна. Это еще было в начале вот этого века. Религия сразу не уходит. Религия сменяет одна другую довольно постепенно. Был еще живой жрец один в селении Ангушт, просил у солнца, просил у этой надсел, у нее просил плодородие. Он на каждого затрагивался рукой и говорил, кто не родился, пусть родится, а кто родился, пусть живет. Около 100 лет тому назад усилиями Общества по распространению грамотности в Дзауги была основана грузинская школа для живших там детей из Хэви, Мтиолети и Рачи. Благодаря грузинским ученикам и городской интеллигенции эта школа стала очагом грузинской культуры на Северном Кавказе. Сюда приезжали композиторы, певцы, актеры из Тбилиси. Действовали различные кружки. Хитагуров, имевший близкие отношения с основателем этой школы Михаилом Капиани, участвовал в школьных вечерах. В течение многих лет директором этой школы был знаменитый педагог Лаурсап Бацвадзе. Эта школа существует и по сей день. И сейчас звучит грузинское слово за пределами Родины. Совет министров СССР принял предложение о консервации строительства Кавказской перевальной железной дороги.